Momen haru terjadi di wilayah Magadan, Rusia, ketika anak-anak anjing laut yang sebelumnya diselamatkan akhirnya kembali dilepas liarkan ke habitat alaminya di Laut Okhotsk. Setelah menjalani proses rehabilitasi selama hampir 2 bulan, para relawan membawa anak-anak anjing laut tersebut menuju tepi pantai dan memastikan mereka dapat kembali berenang bebas di lautan. Dalam rekaman, terlihat para relawan membentuk jalur agar hewan-hewan kecil itu dapat bergerak dengan tenang menuju air. Relawan Daniel Popov mengungkapkan, proses pelepasan berlangsung penuh emosi. Setelah berada di laut, anak-anak anjing laut tersebut mulai bermain dan beradaptasi dengan lingkungan barunya. Sementara itu, Maria Pososhkova mengatakan, para relawan sempat merasa khawatir apakah anak-anak anjing laut itu mampu bertahan hidup sendiri di alam liar. Namun, rasa lega dan bahagia muncul ketika mereka berhasil kembali ke habitat asalnya. Anak-anak anjing laut tersebut sebelumnya terdampar di kawasan Magadan akibat pencairan es yang terjadi lebih awal dari biasanya. Berkat bantuan relawan, kondisi mereka berhasil dipulihkan sebelum akhirnya dikembalikan ke laut. Я отходил чуть в сторону, и когда они уже зашли в воду, они стали играться, плескаться. Они вообще подумали, видимо, что это большой бассейн для них теперь. Они даже чуть-чуть поизвивали меня, то есть я их поснимал. И как-то через несколько минут они поняли, что я уже не тот, кто им нужен. И они стали от меня держать дистанцию, и в конечном итоге они уже ушли в речное русло и уже ушли в море. Под водой они себя чувствовали, как будто они вернулись к себе домой. Сразу, то есть там лежали какие-то коряги, я держался за них, чтобы больше устойчивости какой-то иметь под водой. И Билибин под эту корягу и проныривал, и меня где-то окружал. И Шила даже камеру чмокнула, на прощание улетела. То есть они даже как-то взаимодействовали друг с другом. Мы их так, можно сказать, шиперили между друг другом. Что они как бы самец-самка, вдруг они там будут дальше вместе. Но они даже поплескались, что-то там пообнимались. Хотя они живут порознь, поодиночке. И, в принципе, ушли домой. Они же жили у нас, потом они жили на участке, мы постоянно к ним приходили, там переживали, как они сегодня покушали, как они сегодня поспали, покупались ли они и так далее. Конечно же, стали переживать за них, справятся ли они в воде сами самостоятельно, смогут ли они подружиться с сородичами и так далее. Поэтому, конечно, волнение присутствовало, но радость в том числе была потому, что они пошли к себе домой, выпустились в море, это как бы вообще-то их дом, и поэтому, конечно, радостные чувства вызывало то, что они все-таки попали в эту среду, что все сложилось благополучно, и, надеюсь, у них в дальнейшем сложится судьба тоже отлично. У него какая-то, странная мысль в голове, что... Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.